Моющий пылесос Dream Truver K10 для тех, кто любит идеальную чистоту. Это стильный и легкий пылесос, но главное его моющий режим. Просто налейте воду в специальный резервуар, и вы можете одновременно пылесосить и мыть полы. А специальные насадки подходят для разных поверхностей, будь то плитка или паркет. Еще один важный момент – уровень шума. Dream Truver K10 работает достаточно тихо, так что вы можете убирать в любое время без дискомфорта. А когда уборка закончена, просто снимите и промойте контейнер. Легко и быстро. Этот и множество других устройств для уборки в вашем доме всегда в наличии в наших магазинах. Подписывайтесь, чтобы не пропустить новый обзор.